Всем привет! Рады приветствовать вас на нашем канале Водный мир 125, который посвящен обзору водомоторной техники, катеров, яхт в Владивостоке. И как раз сегодня такой день, когда по просьбе клиента мы поехали на осмотр. Yamaha FR27. Заказчик у нас со средней полосы России. Попросил осуществить осмотр. Катер у нас хоть и вне навигационный период еще находится на воде, находится на острове Русском. Вот, как раз мы едем туда и покажем вам все Хотим вас немножко познакомить с нашим таким неординарным островом, известным на всю страну. Да, по пути мы с Саньком попали в уникальное место, остановились здесь. У нас таких мест на острове Русском очень много. Есть тут исторические фортификационные сооружения, пушки, форты, красивые места, виды. Вот сейчас мы находимся на пороховой батарее. За нами стоянка катеров, и как раз на территории этой стоянки находятся пороховые погреба. Это самые большие погреба, которые хранили все боеприпасы для всего форта остров Русский. Пороховой погреб 1903 года, если я не ошибаюсь. Номер 13. Это самый большой пороховой погреб на острове Русском, который вмещал в себя большое количество снарядов, боеприпасов для всей крепости острова Русский. Сейчас покажем вам много интересного, пробежимся, по возможности остановимся еще там в интересных местах. Поехали сегодня мы смотреть катер на остров Русский, заодно заскочим в пару интересных красивых мест. Ребята, вот это вот настоящая узкоколейная вагонетка. Это такая вещь, которая сохранилась до наших времен. Вот такие узкоколейки были по всему острову Русский, они возили боеприпасы. За моей спиной находится уникальное сооружение. Это огромный пороховой погреб, это склад боеприпасов острова Русский. Этот склад вмещал все боеприпасы практически для всех фортификационных сооружений на острове Русский. Мы сегодня с Саньком сюда так по пути заехали, по пути заскочим еще в пару красивых мест, покажем вам интересные места. Если вам это все понравилось, ставьте лайки, напишите, что хотите посмотреть. Мы специально приедем на целый день на остров Русский и побольше снимем интересных роликов, интересных мест, фортов, красивых видовых площадок. Снимем вот такие места, которые здесь. Сегодня у нас интересный обзор очередного катера. И не просто обзор, это подбор катера. Наши заказчики заказали нам осмотр катера FR27. Очень популярная модель, но находится он далеко на острове Русском. И сегодня мы с Саней приехали на остров Русский специально для того, чтобы снять маленький обзорчик по пути. Заехали в интересные места и добавим в ролик пару интересных красивых мест исторических. Едем, смотрим, показываем. Видели необычный катер для 2021 года, но совсем обычный для 70-х, 80-х годов. В Владивостоке это катера, он уже переработан, это спасательный мотобот. Вот. Спасательный мотобот неваляшка. Сделан по принципу круглый полностью, сверху была у него крышка. Первые были сделаны из дерева, потом современные, более там 80-х, 90-х, уже были сделаны из пластика и низ и верх. Вот эта неваляшка стеклопластика, сверху сделана самодельная настройка, и это были первые катера, которых наши отцы так скажем, путешествовали. Бороздили морские просторы. Мой отец на таком со своими друзьями ходил на острова, рыбачили они там, выпивали, отдыхали. Сейчас у нас совсем другая техника. Этот катер оснащался стандартным мотором 2 по-моему, русским, если я не ошибаюсь. Дизельным. Да, дизельным. Очень малоходный, шумный, пыхтел, потихоньку ехал. Скорость у него максимальная была, по-моему, 8 км в час. Он был абсолютно неустойчивый, малейший ветер его так раскачивает туда-сюда. Но у него есть плюс. Вода ушла, там разогнался, вылетел, ничего не страшно. У него
получается весь киль и винт находится, он полностью спрятан. То есть можно вылететь на мель, ничего винту не будет, намотать невозможно. И здесь вот сейчас нету пера, здесь посередине еще стоит перо управления. Это уже супер тюнинговый бот, вот на самом деле, потому что он весь в нержавейке, с надстройками, с дверьми. Вот, но на самом деле он был первоначально совершенно другой. Кстати, смотрите, он уже здесь не первый год стоит, видите, что за уникальное дерево выросло, и оно уже его огибает. Вот, кстати, наши подписчики должны угадать, что это за дерево. Это самое ценное дерево Дальнего Востока. Лечебное. Да, угадайте, что это. И мы с Анькой вам на следующий ролик обязательно расскажем, что это за дерево. И вот яхта древних времен мешает ему расти. За нашей спиной как раз катер. Р-27, я одет по зимнему, Да, уже мы очень так холодно. уже. Вот, мы приехали на бодрящая. осмотр, остров Русский, осмотр под клиента. Сейчас мы все посмотрим, будем понимать, что за техника, какие нюансы, особенности, и все вы дальше увидите. Даже попробуем выйти в море, потому Все, что обязательно. Катер на воде, катер еще на воде. ходовые испытания, это самое главное, они все показывают. там все выяснится. Здесь получается стоит дополнительный, вот он, дополнительный фильтр, вот он идет. Это подача врезана кинстоун снизу, для того, чтобы не с ноги охлаждение шло, а снизу. Все, в принципе, грамотно, с нержавейки сделано. И вот стоит предфильтр первый, дальше он идет через помпу в основной, да. Обычно на таких моторах и на таких катерах такого нет. Ну, это плюс, как бы это хорошо. Стартер не оригинальный, это замена была. Завелся хорошо, это ашный мотор Volvo Penta AD41A. Это нормальное для него явление до прогрева дымить. Как он только прогреется, дым должен пройти. Запуск произошел хорошо, мотор на морозе стоит, уже минусовая температура, поэтому это для него отличный вариант. Вот такие лавочки сделали, складывающиеся. Удобно. FR27 салон вообще здесь другой, там реально стоит раковина, это с первого поколения FR27, это до 92 года выпуска. Есть после 92-го, это рестайлинг, там совершенно другой салон, мы тоже, если что, потом это все будем снимать на других катерах. Но вот что касается здесь это был сделан тюнинг, столик ставится сюда, здесь фиксируется, вот эта труба демонтируется, сейчас она в кислом, мы ее снять не можем. И вот этот столик укладывается как спальное место полноценное. То есть там, в принципе, в носу нормально 2 человека может лечь, вот, и сюда один, ну так, в принципе, ну, с комфортом более-менее нормально. Стоит навигационный прибор, такой у меня уже был на катере, я его эксплуатировал, потом расскажу про него. Стоит отдельный эхолот, показывает глубину, сейчас под нами совсем мало, я так понимаю, что это 0,3, да? 30 сантиметров. Здесь, получается, была переделка, стоял Меркрузер дизельный. Вот, мотор поменяли на AD41A, срастили его с родной ногой Меркрузер, то есть здесь чуть-чуть переделка, а панель уже стоит от Volvo Penta. Тут тест с сиреной работает, то есть панель сигнал получает, подсветка приборов сейчас не видно, они подсветятся, не работает тахометр, самый важный прибор, нужно звонить с электриком, смотреть. Эти приборы уже стоят самодельные, кусовские, ну, в смысле имеется в виду тюнинг, да. Датчик топлива бака, это трим ноги, работает, не работает, ну, работает. Показывает визуально.
Это моточасы, да, стоят, Хорс? Да. Ну, моточасы, видимо, с новой постановки. Ну, все. Стоит рация. Рация работает, ну, магнитофон. Не, он на средних оборотах слышно. Звучок, да? Да, на средних оборотах треск стоит, как будто бы там прощелкиваются какие-то шестеренки. Сейчас на ходовые пойдем посмотрим. Будет все видно. Мотор в нормальном состоянии. Вот. В ноге треск стоит. Небольшой. Да, продавец по стоимости как бы занизил стоимость достаточно, намного ниже рыночной, поэтому, ну, для такой цены, в принципе, объективно тут, ну, Цена-качество, как говорится. да, объективно. Но если сюда ставить новую ногу Volvo Penta AD41 DP290, он станет столько же стоить, как и нормальный катер. То, ну, выберут клиенты сами, уже примут решение. Лебедки, одна носовая, одна кормовая, одна и вторая не работает. Передняя не рукой держится, левая вообще не включается. Из хороших преимуществ здесь стоят заводские подставки. Вот. Стоят леера, это заводские леера. Плюс такие вот Да, сидушки. и плюс такие 3 сидушки. Вот, здесь обычно стоят пластиковые ручки, которые ломаются. Здесь уже переделаны на алюминиевые. Ну, тоже как бы какие-то недочеты. Здесь водопровод, поменено питание. Воды сейчас нету в бачке, помпа работает, звук слышно. Вот, освещение заднее не работает, надо менять. Колонки тоже, понятно, В вышли салоне из строя. есть еще В дополнительное. салоне есть, работают. Две дуйки стоит маленьких, 12-вольтовых. Вот здесь вот. Ну, то есть, в принципе, в общем, как бы и салон грамотно сделан. В принципе, здесь вот эта не заводская система, это уже доделывали. Вот, достаточно комфортно, удобно. Здесь мелочь какая-то лежит, сидушка. Плюс с левой стороны можно посадить 2 пассажира, плюс спальное место. Ну и так, в общем, не самый плохой катер. Вот. Столик убирается и кладется. Дверь Делается работает ровная хорошо. поверхность. Открывается, закрывается, стопорится. То есть, ну, до 92 года катер, в принципе, мотор живой, самое главное. Такая вот каюта. Также здесь у нас гальюн. Ну, сейчас пойдем на ходовые. Здесь у нас полметра глубины. Что по шумам, по звукам? Ну, он так не должен. Есть такое непонятная вибрация. Но это только разбор ноги. Да, хозяева заранее говорят о том, что на ноге есть вибрация. Все, поехали. Ну, какие минусы? Во-первых, мотор уже прогрелся и дымность пока не проходит. Если дымность в ближайшие 3 минуты не пройдет, это говорит уже о состоянии мотора. Пока он дымит. Конечно, летом все гораздо красивее. И лес, и сопки, и вода. Ну, все равно, скажем так, очень красиво все. Получается, сейчас не выходят данные, надо заходить в настройки, смотреть. Вот скорость наша фактическая. 13. Да. Ну вот такие вот моменты бывают рабочие. Что, надо его как-то это... Очередной подарок. Давай, только я буду натягивать туда. Давайте. Не, вы держите, я попробую. В воеводе консервируем ферму. Ферма уже подтопила все. Пошли на ходовые и намотали канат. Выдергивайте вот это. Откинули, где-то там спереди держит.
Все, винт чистый. Да, только на улице минус 5, по-моему, или минус 3. Воевода, ферма, спасательная операция. ФР-27 намотал канат. Снять не можем с сапога. С винта сняли. Пришли ребята, сейчас обрежем канат на пирс. Вот, помогаем. Такое море. Оно, так, шутки бывают с ним непростые. Санек. Веревка вот. Спасательная операция. Сейчас сами намотаете. Санек. Это самое, да. Любуемся видами местными. И заодно такую операцию проводим. Ребята сейчас нас вытащат. Виды красивые. Такая вот у нас море раздолбайство не любит. Брошенные канаты, веревки имеют свойство на винты наматываться. Что и произошло. Грузилось все, Да. все параметры показывают, все нормально. Ну вот бывает и так. Вышли своим ходом, возвращаемся на буксире. Краткое резюме. Мы закончили осмотр, возвращаемся с острова Русский, бухта Воевода. Достаточно большое расстояние от Владивостока, около 1,5 часов езды. Вот. Что касается катера FR-27, мы его посмотрели. Стоимость у него сильно занижена, ниже рыночной. Рыночная стоимость таких катеров от 1 миллиона до 1 200 000 в нормальном состоянии. Здесь продавец заранее говорит о том, что есть эксплуатационные недочеты. Вот, мы их все видели. В принципе, они будут все в ролике. Какие основные моменты? Да, стоимость продажная, они отдают этот катер в районе 800 000, ну там примерно, да, мы сейчас говорим. Вот. Основные проблемы связанные с ногой и мотором. Мотор не развивает скорость, не выходит на рабочие обороты. Вот. Была произведена самодельная переделка между мотором Volvo Penta AD41 и дизельной ногой Mer Cruiser. Вот. Тут ситуация двоякая, потому что переделка, во-первых, не совсем может быть та, которая, так скажем, идеальная. Ну, это вообще разные узлы, то есть как там собрано, не совсем понятно. Это первое. Второе, в ноге слышен хруст легкий, то есть без поднятия разбора это невозможно определить. Вот. Это основные моменты, которые финансово вылезут в определенную стоимость. Сейчас говорить можно только примерно. Вот. То есть стоимость ремонта объективно ноги и мотора может стать стоимость как бы покупки такого нормального катера. Клиенты сделают, наши заказчики, свой вывод и определятся, готовы ли они ремонтировать его и восстанавливать сам мотор и ногу. Что касается самого катера, я бы не сказал, что он в самом плохом состоянии. Там и тюнинг произведен, есть дозаряд батареи, делалось в Владивостоке в одной крупной компании здесь этот тюнинг. Вот. Сам корпус, в принципе, там не покрашен валиком, есть недочеты, есть две лебедки дорогих, которые не в рабочем состоянии, тоже возможно ли их восстановить, пока непонятно. То есть, исходя из всей этой ситуации, можно сделать краткий вывод, что та цена, которая заявлена, соответствует состоянию этого катера на сегодняшний день. То есть это не какой-то супер бросовый подарочный катер, но и не супер выгодный так, чтобы его можно было купить и после ремонта получить какую-то определенную выгоду. Вот, в принципе, все, что хотелось бы сказать. Более подробные детали мы подытожим уже заказчику, и заказчик уже сделает выбор там, о каждом из узлов, что не работает, какая лампочка, какие узлы и так далее. Вот. Будем рады вас видеть на нашем канале. Подписывайтесь, ставьте лайки, не забывайте Инстаграм и ТикТок. Вот. Всем привет!